Millennium Falcon. Ой, простите. Окей, как вот выковыривать? Что, назад прибежал? А, смотри, прибежал. Вот сука. Так, а что с ним делать-то? Как его поймать? Попробуем. Получилось отлично. Да, я уж понял, что паузу. Одинаково и туда идти. Погнали. Не, погнали сюда. В эту сторону мы шли. Может быть, в ту. Подожди, а нам там перемещаться? Да особо нет. Ну, есть там, в принципе. Короче, проще пешком дойти. Look at you with all that storage on your device. Угу, пойдем сюда. Shall we spread disorder or enter? Haha, you'll never get in here, super fool. Так, тут мы были везде. Как полезно здесь пердеть. Да, это да. Незаменимый, бы даже сказал. When you give that to Tweak, you make sure he knows that when you walk out on someone, you don't get to make up the rules anymore. Hello, welcome to Tweak Coffee. What can I interest you in today? Oh, he finally decided to be reasonable, huh? Fine. Here's his stupid laptop. Oh, hello, new kid, right? Listen, I see you're really trying hard to get my son and his boyfriend. Отдай ноутбук, дебил. Well, I so appreciate it. Having a gay son is really good for the coffee business. I think all they need is a little relationship counseling. Could you give this to Craig? Maybe together we can both help them out. Он не отдаст ноутбук. Направление на прием школьного психолога. Where is it? Counseling? Tweak wants me to go to counseling with him? No way. Tell him there's no way I'll go to counseling unless you go too. I need my support team. Какой черт? Hello, welcome to Tweak Coffee. What can I interest you in today? What's this? Relationship counseling? Craig? Are you shitting me? Well, fine, I'll do it. As long as you're there. You seem to be able to get him to think rationally. Ну, мне придется, походу. Фотку в кофейне можно клеить. А, ну да, точно. Спасибо за подсказочку. Твик и Крейг перед штормом. Господи, это про них комикс, оказывается, да? Про этих двух. Похоже на то. Игорь Николаев, вот он.
Теперь он чудо тригендер, правильно, да? Го до школы тогда в таком случае. That vigilante has given us all something to believe in. Hope you socked away some pennies, because you're never getting in there. Get back here, vigilante! Так, как мне тут идти? Подожди, а где у нас школа-то? Школа у нас вот прямо... Через фаст-трейл сейчас пойдем тогда. Why not? Нет, в Хардстоун не играл. I'm the fastest kid in town. There you go. Чудо... Нет, не транс, а 3. Короче, может, ты и прав, хер знает. Is the gender that you were assigned with at birth the Не, gender that подожди. you currently identify with? Okay. How many genders does your identity О, ну это скучно. consist of? Мы уже видели. Okay, well that means that you're what we refer to as trigender. Okay, great. Now the next thing I want to talk to you about with your gender is your sexuality. Now a lot of people think that gender and sexuality are the same, but no, that's bad. That's wrong. It's bad. Снова, да. Now, how would you describe the sex of the kinds of people you find Надеюсь, с yourself теми реднеками не придется драться sexually заново. attracted to? All. Okay. Are you attracted to both binary genders, male and female, or do you find multiple genders beyond the binary definitions attractive? Okay. Okay, do you find yourself sexually attracted to some genders or all genders? Pansexual, then. Пансексуалка, блин. Well, I'm really glad we had this talk, okay? Just be careful, okay? Because there's a lot of people out there who don't accept you for what you are, and then you're gonna have to deal with them, okay? So, but come see me anytime. Сходил к психологу. Блин, где эти два дебила? Подожди. Надо было сначала к тому, что ли? Сука. My parents totally drank too much last night. It was hilarious. Надо сначала было с тем чуваком пообщаться. А потом уже сюда, походу, идти. Hey, new kid. Давай обратно. I could have taken that. Good going, new kid. Я вспомнил, что мама жертвовала гермафродит. See you, new kid. Интересно. Да дай пройти, Vigilante will господи. answer to chaos. New baking hours are never o'clock to never o'clock. Пешком такой пошел. Окей. Ау. Мы еще, кстати, в кинотеатре не были с вами. Ну да ладно. Hello, welcome to Tweet Coffee. What can I interest you in today? It sure is super of you to help these boys out. Время I потратил, да. left you, customer. I love a local handcrafted selfie. С этими все или? Да. Теперь надо к копам идти.
Хорошо. Ну, может, сейчас еще, конечно, что-нибудь дадут, какой-то квест с этими пацанами. Но вроде как пока нет. Фильм у них только про Терренса и Филиппа, видимо. Мяу, фака. Мне нравится, как они делают вид, что кошка мяукает нечеловеческим голосом, как будто эта кошка и мяукала. Не Hey, пытается. new kid, where to? Сюда. I could have taken like 7 million selfies by now. Like, literally. See you, new kid. Полицейский беспредел. Так. Ну, я думаю, прежде чем заходить в полицейский участок, мы с вами сохранимся и, пожалуй, закончим на этом стрим. Следующий будет у нас через минут 15, наверное. Короче, никуда не уходите. Небольшой перерывчик будет. Но этот стрим я закончу. Вот. И продолжим чуть позже. Сейчас чуть-чуть перекушу. И, в общем-то, вот будем продолжать. Спасибо большое всем, кто пришел. Увидимся совсем скоро. До встречи. Пока.